Добрый день. Что делать, если ваш принтер начал вдруг очень сильно скрипеть? Ну, невыносимо скрипеть. Выносит просто мозг. Сломался принтер? Я не думаю. В этом случае вспомните, пожалуйста, какой картридж вы меняли последний раз в вашем принтере, если он цветной. Если черно-белый, то там один картридж, понятно, что меняли только его. Что происходит? Скрип, скорее всего, идет от картриджа. Это явление резонанса от трения фотобарабана о раке. Вам нужно поменять фотобарабан на картридже у того, у кого вы заказывали заправку там, или меняйте картридж. Меняйте картридж, если вы покупали новый у поставщика. С вами Принт Механик. Если вам понравилась информация, подписывайтесь на наш канал и ставьте лайк.